애청자 여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Корос FM из Сеула. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда на своем месте MC всей Кореи Вон Ки Бом. 제 짝을 소개하겠습니다. 올리씨. И я, Оля, всегда помогаю ему на своем месте, тоже сейчас нахожусь. 반갑습니다. 반갑습니다. 요즘 한국 너무 추워요. 너무 추워요. 올 여름에는 영상 40도를 웃도는 무더운 날씨였는데 지금 겨울은 영하 20도 가까이 내려가 있어요. Ужасная разница. Летом совсем недавно было почти 40 градусов, и жара стояла чуть ли не до конца осени. И вдруг внезапно почти минус 20 градусов. Все страдают в Сеуле сейчас. 서울의 현재 기온이 모스크바보다 더 춥다면서요? 네. Говорят даже, что сейчас Сеуль холоднее, чем в Москве. 바깥의 날씨는 춥지만 그쵸. 우리 애청자 여러분들의 열기로 뜨거운 마음으로 시작하겠습니다. На улице холодно, но мы сейчас постараемся вас согреть. 오늘의 코러스 FM 한국의 최신 소식을 생생히 전하는 코리아 투데이로 출발합니다. Первая часть нашей программы сегодня – это новая рубрика, которая называется «Корея Today». Сегодняшняя Корея. 오늘의 주제는 서울 지하철 이야기입니다. Сегодня мы расскажем вам про сеульское метро. 모스크바를 비롯한 러시아 전역에는 이미 기온이 영하로 접어들면서 겨울에 돌입했을 텐데요. 서울에도 2주 전에 아름다운 첫눈이 내리면서 본격적인 추위가 찾아왔습니다. В то время как в Москве уже давно наступила зима, в Корее, несмотря на то, что первый снег прошел еще 2 недели назад, настоящие холода наступили только сейчас. 눈이 오면 도로가 미끄러워서 사고도 늘어나고 곳곳에서 제설 작업이 진행돼서 자동차나 버스의 이동 속도가 느려지곤 하는데요. 이럴 때 많은 사람들은 교통체증 없이 안전하게 이동하기 위해서 지하철을 이용합니다. С первым снегом в городах начинаются работы по борьбе с гололедом, чтобы не происходили автомобильные аварии, дороги обрабатываются, а наземный общественный транспорт обязует передвигаться с более низкой скоростью, в связи с чем в зимнее время все больше людей пользуются метро. 오늘은 서울과 그 인근에 거주하는 2,500만 시민들의 발이 돼주는 지하철에 대해서 소개하겠습니다. Поэтому сегодняшняя рубрика наша будет посвящена сеульскому метро, которым пользуются почти 25 миллионов жителей Сеула и пригородов. 서울 지하철은 서울 외에도 인천, 과천, 성남 등 주변 도시와 천안, 춘천 등 꽤 멀리 있는 지역까지 뻗어 있어서 서울과 연결되는데요. 총 23개의 노선으로 이루어져 있습니다. Сеульское метро сейчас насчитывает в общей сложности 23 линии и выходит далеко за пределы столицы, соединяя также такие города, как Инчон, Гуачон, Соннам, Чонан, Чунчон и другие, даже совсем дальние города. 그리고 12월 1일에는 9호선이 연장되면서 역은 총 700여 개에 이르고 하루 이용자 수는 1,000만 명에 달해서 베이징, 모스크바, 도쿄와 함께 세계에서 가장 붐비는 지하철 중에 하나로 꼽힙니다. Кроме того, с 1 декабря открылись новые станции на 9-й линии сеульского метро, тем самым количество всех станций метро достигло отметки 700, а количество перевозимых пассажиров в день – 10 миллионов человек, поставив таким образом корейское метро в один ряд с Пекином, Токио, Москвой, которые считаются одними из самых загруженных в мире. 특히 순환선인 2호선의 하루 이용자 수는 250만 명에 달하고 서울에서 유동인구가 가장 많은 강남역은 매일 20만 명이 찾는다고 합니다. Самой загруженной в Сеуле считается кольцевая линия, линия номер 2, которая перевозит ежедневно 2,5 миллиона пассажиров, а самой загруженной станцией считается станция Каннам, через которую проходит каждый день 200 тысяч человек. 통행요금은 이동거리에 따라 약 1에서 3달러로 다양한데요. 역에서 판매하는 일회용 교통카드로 지불할 수 있지만 보통은 체크카드나 스마트폰 어플리케이션으로 결제한 후에 월말에 정산합니다. Стоимость проезда в Сеуле и в пригороде составляет в зависимости от дальности поездки от 1 до 3 долларов. Пассажиры могут пользоваться единоразовыми проездными билетами, которые можно купить на станции, но большинство предпочитает функцию проездного в своих банковских картах или приложениях на телефоне, так как оплата производится одновременно в конце месяца. 한국에서 지하철을 타보신 분들은 다 잘 아실 텐데요. 서울 지하철은 한 번에 많은 사람을 수송하기 위해서 차량의 폭이 넓습니다. Как многие, может быть, знают, для лучшей вместимости в час пик, в частности, вагоны метро в Сеуле очень-очень широкие. 또한 조용하며 역 내부가 밝고 광고도 매우 많습니다. Кроме того, в них довольно тихо, кроме объявления станции, в вагоне нет какой-то другой звуковой рекламы.
그리고 이번 역에서 다음 역의 거리가 지하철로 2, 3분밖에 걸리지 않아서 지하철역의 접근성이 높지만 상대적으로 전체 이동 시간이 오래 걸리고 배차 간격도 3에서 15분으로 긴 편입니다. Время прохождения от одной станции до другой не превышает 2-3 минут, и хотя доступность станции очень высока, обычно проезд занимает достаточно много времени, а интервалы между поездами составляют от 3 до 15 минут. 또 다른 특징은 지하철역 내부에 상점이 많고 백화점, 대형마트, 그리고 지하상가와 연결된 곳도 여럿 있다는 것입니다. Еще одна особенность станции сеульского метро заключается в том, что в зданиях станции, также в подземных переходах, всегда очень много магазинов, включая дорогие универмаги, мегамоллы и целые подземные шоппинг-центры. 특히 편의점, 카페, 식당, 옷가게 등이 있어서 많은 상품을 편리하게 살 수 있습니다. В частности, очень удобно большое количество мини-мартов, кафе и ресторанов, в которых можно приобрести все, что вам нужно, не выходя из метро, собственно. 여러분께서도 한국을 방문하시면 서울 지하철로 여러 지역을 다녀보고 지하철역에 있는 상점들을 이용해 보시면 색다른 추억으로 남게 될 겁니다. Если вы тоже когда-нибудь будете с визитом в Сеуле, мы и вам советуем изучить сеульское метро на предмет всяких интересностей. 한국의 최신 소식을 생생히 전하는 코리아 투데이. 오늘은 서울 지하철에 대해서 말씀드렸습니다. Это была рубрика Korea Today, наша новая рубрика в нашей передаче, в которой мы сегодня рассказывали про сеульское метро. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM. Вы же слушаете Корос FM, где мы говорим о Корее и России. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어도 배우고 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Напомним, что Корос FM — это передача, в которой мы, как всегда, рассказываем вам всякие разнообразные новости из Кореи, рассказываем о корейском языке, о корейской культуре, слушаем последние новинки кей-попа для того, чтобы вы могли познакомиться с этой страной поближе. 애청자 여러분을 위해서 특별한 선물 이벤트도 마련되어 있습니다. Как всегда, у нас подготовлены для вас призы. 한반도 뉴스를 들으시고 한국과 러시아 그리고 북한을 포함한 동북아시아 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Как всегда, по завершении третьей части нашей передачи «Новости с Корейского полуострова» оставляйте слова поддержки, высказывайте ваше мнение в комментариях на нашей страничке ВКонтакте, в Фейсбуке, в Ютубе и теперь еще в Инстаграме и ждите призы. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы разыграем разнообразные призы, включая последние новинки кей-попа, диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 코러스 FM의 페이스북, 유튜브 그리고 인스타그램에도 방문해 주십시오. А обязательно подписывайтесь на наш канал в Фейсбуке, в Ютубе, теперь еще и в Инстаграме. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корос FM, мы говорим о Корее и России. 이번에는 저희 프로그램의 자랑, K-팝으로 한국어를 배워보는 시간입니다. Пришло время послушать сегодня новую песню. 그동안 60곡의 정말 멋진 최신 K-팝, 인기가 많은 곡들 위주로 소개를 해드렸잖아요. До этого мы уже послушали 60 различных хитов, самых популярных на тот момент песен. 그동안 어떤 곡들을 배워봤는지 궁금하신 분들은 저희 코러스 FM의 유튜브나 페이스북, VK를 통해서 지난 방송 들으실 수 있습니다. Если вам интересно, что же за песни были в предыдущих передачах, вы, конечно же, знаете, где их все найти. 오늘 배워볼 노래도 정말 대단한 곡입니다. Сегодняшняя песня тоже одна из самых горячих новинок сейчас. One, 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 one.
오늘 배워볼 K-팝은 Red Velvet의 RBB, Really Bad Boy라는 제목의 노래예요. Сегодня мы слушаем песню группы Red Velvet, которая называется RBB, Real Bad Boy. 이 노래 가사로 한국어를 배워볼게요. Давайте же разберем ее. 네. 영어 가사로 시작을 해요. Hey, no, alright, alright. Hey, привет. Bad boy, alright. Плохой, плохой, плохой мальчик. 요즘 나 조금 패닉 상황. В последнее время что-то я в панике. 솔직히 완전 홀릭인데 Честно, вообще потеряла голову. 머릿속 어떤 녀석 그 생각 하나뿐이야. В мыслях только он. 친구들 say 걔는 안 돼. 너무 나빠. 내가 다쳐. Друзья говорят, он плохой, он меня только ранит. 좀 나쁜 남자 사귀나 나쁜 봐요. 남자. 예, 제목이 그렇죠. Really 그쵸. Bad Boy. 그런데 가사는 이렇습니다. 맞아요. 누가 말려? 내가 좋으면 가는 거죠. Да кто же меня остановит-то? Если мне нравится, я уже бегу. 그러니까 친구들이 그 친구 너무 뭐라고 나쁘다. 해도. 나쁜 남자니까 네가 상처받을 수 있으니까 사귀지 맞아요. 마라 하는데 내가 좋으면 됐지 뭐 하고 그냥 가는 거예요. 그죠? Все говорят против, да, все высказываются против, а она говорит, ну, мне это нравится, какая вам разница? 그 친구 그러니까 친구가 아니라 나쁜 남자 그쵸. 얘기를 하는 거예요. 잘생긴 그 얼굴 하나 믿고 산대요. Говорят, что он живет, веря только в свое красивое лицо. 괜찮다면 널 내가 길들여 볼게. Вот, если ты не против, я попытаюсь тебя приручить. 멋대로 해. 허락할게. 있는 힘껏 나빠져봐. Делай все, как знаешь, я все разрешу, будь хоть хуже всех. 그런 내가 변해갈 때 짜릿하지. Зато будет ужасно интересно посмотреть, как ты меняешься. 그 와. 나쁜 남자가 잘생겼나 봐요. 네, 근데 잘생겼죠. 이 노래하는 사람 입장에서는 그 나쁜 남자를 잘 길들일 수 있다고 생각하는 거죠. 맞아요. 예. 그래서 마음껏 나빠져 봐라. 내가 널 길들여서 좋은 사람으로 만들어 줄게. 만들어줄게. 예. 그럼 네가 변해갈 때 더 짜릿하겠지. 그쵸. 이렇게 지금 가사는 말하고 있어요. Она очень уверена в себе, да, и говорит ему, ты можешь быть хоть самым ужасным на свете, но я тебя приручу, переучу, сделаю из тебя хорошего человека, так интереснее будет. Видите, какой вызов любит. 계속 더 소개할게요. 네. 아까워. 다르니 난 못 줘. 봐. 내가 널 사랑하는데. Слишком жалко тебя отдавать кому-то, я тебя уже люблю. 요 가사가 이렇게 붙어 있는데 아까워서 다른 사람한테 못 줘. 그 나쁜 남자를 못 준다는 거예요. 그 내가 널 사랑한다는 거죠. 그쵸. 네. 누구라도 흠뻑 빠져버릴. Ну, кто угодно бы влюбился. 아무리 나빠도 난 좋아. 봐. 세상에 넌 빛이 나. Каким бы ты ни был плохим, ты мне нравишься, ты ведь излучаешь свет. 누구라도 흠뻑 빠져버릴걸. Кто угодно бы влюбился. You are a bad boy and you are bad for me. Ты плохой, и ты для меня не самый лучший вариант, да, получается. Но все равно. 여성분들 가운데는 정말 나쁜 와. 남자에 빠지는 스타일이 있다고 해요. 그쵸? 그런 게 있죠. 올리 씨는 어때요? 착한 남자, 나쁜 남자 어떤 사람이 더 좋아요? 저는 재밌는 남자. 그러니까 착하냐 나쁘냐 중에는 좀 착하면서 재밌는 사람, 착하고 재밌는 사람. 나쁘면서 재밌는 사람. 당연히 나쁘면서 좋지만 재밌기는 쉽지 않은가? 그쵸. 그렇군요. 아주 흥미로운 가사였어요. Интересная такая лирика в этой песне. 레디 벨벳의 최신곡 함께 배우고 있죠. Самая последняя, да, RBB. песня. RBB라고 많이 하더만요. 그쵸. Really Bad Boy입니다. 배워보고 있고요. 레드벨벳은 잘 아시는 것처럼 대한민국의 5인조 걸그룹이죠. Все вы помните, что 5 участниц в этой группе. 팀 이름이 강렬하고 매혹적인 컬러가 바로 레드인데요. 그거하고 여성스럽고 부드러운 느낌의 벨벳에서 연상되는 감각적인 이미지처럼 색깔 있고 세련된 음악과 퍼포먼스로 선보이겠다. 이런 포부가 담겨 있죠. Сильный независимый красный цвет и такой мягкий и женственный бархат. Все сочетается в этой группе, так же, как и в их музыке. 한국에 걸그룹이 많이 있는데 그쵸, 그중에 그쵸. 정말 많은 팬 맞아요, 갖고 맞아요. 있는 최고 인기 요즘 그룹 중에 인기가 하나입니다. 엄청, 네. 2014년도에 데뷔를 했고요. 이 노래는 지난 11월 30일에 발매된 최신곡입니다. Из множества женских групп, которые в Корее есть, наверное, Red Velvet на данный момент сейчас одна из самых популярных. И эта песня, которую мы сегодня слушаем, вышла прям совсем недавно, 30 ноября. 저희 코러스 FM에서 최근에 다뤘던 곡이 파워업 그리고 파워업, 그 전에 그쵸. 배드보이 있었잖아요. 배드보이도 있죠. 배드보이에서 빨간 이제 맛. 더 빨간 맛도 빨간 있고, 맛도 있고. 근데 배드보이에서 더 진짜 나쁜 보이 배드보이. 성장했어요. 성장이 아니라 또 나빠진 건데. 또 나빠진 거예요, 맞아요.
네, really bad boy. 이 가사 중에 나온 단어 좀 살펴보죠. Давайте разберем слова в этой песне. 요즘, В последнее время. 조금, Немножко. 상황, Ситуация. 솔직하다, Честный. 완전, Совсем. 머리, Голова. 생각, Мысли. 머리가 뭐라고요? Голова. 가바바, 친구, Друзья. друзья, 그쵸? 나쁘다, Да, плохой. 좋다, Хороший. 잘생기다. Красивый, имеется в виду мальчик. 잘생기다는 뜻이 두 가지가 있나요? 아니요, 단어가? 그 잘생기다, 핸섬처럼 이렇게 남자만 말하는 거죠. 아, 그렇죠. 그렇죠. 예, 여자는 그리고 쓰면 잘생기다고 얘기 안 해요. 아니요, 한국말로도. 그렇죠. 아, девочках нельзя говорить 잘생기다. Это 그러니까 только 여자분 мальчику. 예쁘다고 해야 되고요. девочки 예쁘다, мальчики 잘생기다. 예, 남자들한테 예쁘다고 하면 또 불쾌해할 수 있어요. 네, 조금, 이상하죠. 그렇죠. Если мальчику тоже точно так же сказать 예쁘다, например, то будет немножко странно. 괜찮다. Нормально. 멋대로 하다. Делать все по-своему. 허락, Разрешение, 사랑, любовь. 흠뻑 Это такое усилительное слово, тоже примерно значение имеется совсем. 빠지다. Падать. Здесь имеется в виду падать, в любовь падать, влюбляться. 흠뻑 빠지다 이런 식으로도 표현 많이 하죠. Если вместе их использовать, хэмпок падать, получается очень резко упасть в любовь, влюбиться прям. Red Velvet의 최신곡 RBB, Really Bad Boy 배워봤습니다. Мы слушали песню группы Red Velvet, которая называется RBB, Real Bad Boy. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корус FM, где мы говорим о Корее и России. CIS 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Пришло время послушать новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사상식도 키워나가시기 바랍니다. Надеемся, что этот раздел нашей передачи поможет вам не только улучшить свои слушательные навыки, но и оставаться в курсе последних событий, происходящих на Корейском полуострове. 첫 소식입니다. Первые новости на сегодня. 남과 북이 지난 11월 30일 북한 지역에서의 남북 철도 공동조사를 시작했습니다. 30 ноября начался совместный осмотр железнодорожных путей между Северной Кореей и Южной Кореей, и начался он на территории КНДР. 북한의 철도 상태를 파악하기 위한 남북철도 현지 공동조사단이 지난 30일 서울역을 출발해 북한으로 향한 것인데요. 남북철도 연결을 위한 첫 발걸음을 뗀 것입니다. Делегация специально отправилась из Сеула в Северную Корею, чтобы посмотреть и оценить состояние железных дорог КНДР, чтобы начать в дальнейшем соединение путей между двумя странами. 남측 조사단은 북측 조사단과 함께 12월 17일까지 18일 동안 경의선과 동해선 총 1200km 구간을 조사할 예정인데요. 먼저 경의선을 따라 신의주까지 올라가면서 경의선 철도 조사를 약 6일간에 걸쳐 조사하게 됩니다. Специалисты из севера и юга проведут совместный осмотр примерно 1200 километров железных дорог. До 17 декабря все это должно закончиться, и начало осмотра произошло с линии Кёнги. 12월 5일까지 경의선 조사를 마치면 이 기차가 평양과 원산을 거쳐 두 번째 구간인 동해선을 약 10일 동안 조사할 예정입니다. По завершении осмотра линии Кёнги специалисты направятся в другую сторону и планируют, что они приступят к осмотру линии Дonghae. 이번 공동조사는 남북 철도 연결을 위한 기초조사가 기본 임무인데요. 남북 간의 철도 연결도 하고 또한 남한의 열차가 만주와 시베리아로 갈 수 있는 상황까지 염두에 준 조사이기 때문에 북한 철도 현대화라는 개념도 포함하고 있습니다. Эти работы – необходимая часть процесса объединения железных дорог между Южной Кореей и КНДР, что в дальнейшем даст возможность проложить наземные маршруты в Китай и в Сибирь. 이번 공동조사는 지난 4월 판문점 정상회의담을 통해 합의한 남북 철도 연결과 현대화 사업의 본격적인 출발인 셈인데요. 그 결과를 바탕으로 북한의 노후한 철도 시설 개선이 이루어지고 궁극적으로는 끊어졌던 남북 철도를 다시 하나로 연결하게 될 것으로 보입니다. Этот проект – первый шаг на пути к выполнению всех поставленных на апрельском саммите задач. В случае его успеха произойдет не только восстановление железных дорожных путей в КНДР, но и также восстановление одного единого железнодорожного пути на Корейском полуострове. 남북 철도 연결은 분단으로 사실상 섬이나 다름없던 대한민국이 시베리아 횡단철도, 중국 횡단철도, 몽골 횡단철도, 만주 횡단철도 등 유라시아 횡단철도와 연결되는 길이 열린 것으로 볼 수 있습니다.
Это также даст, наконец, возможность Корее соединиться по суше с Транссибирской магистралью, китайскими железными дорогами, монгольскими железными дорогами и многими другими, проложив тем самым дороги из Кореи в Европу. 중국, 러시아와 다양한 협력 사업이 추진되면서 만주, 시베리아, 몽골의 자원, 물자와 연결될 경우 남북철도 연결은 동북아 경제 공동체 구성의 시발점이 될 수도 있다는 것이 많은 전문가들의 평가입니다. Специалисты считают, что это также даст огромный толчок в развитии торговых связей между Кореей, Россией, Китаем, Монголией и другими странами, что положит начало созданию торгового союза в Северо-Восточной Азии. 물론 이번 공동조사 이후에 실질적으로 남북철도가 연결되기 위해서는 대북 제재 등 풀어야 할 숙제가 산적해 있습니다. Конечно же, начало строительства новых дорог напрямую зависит от того, когда будут сняты санкции с КНДР. 아무쪼록 한반도 평화와 번영을 위해 모두가 지혜를 모아 남북철도가 중국과 러시아를 연결하면서 동북아의 평화와 안정에 기여하는 중심축이 될 수 있기를 소망합니다. Мы, конечно же, несмотря ни на что, надеемся, что все разрешится, и с поддержкой соседей КНДР и Южная Корея смогут успешно объединить свои железнодорожные пути, открыть дороги в Россию и в Китай и вступить на путь нового экономического подъема. 다음 소식입니다. Следующие новости. 한국의 문재인 대통령과 도널드 트럼프 미국 대통령은 완전한 비핵화까지 대북 제재가 유지돼야 한다는 데 뜻을 모았습니다. Корейский президент Мун Чже Ин и лидер США Дональд Трамп сошлись во мнении, что санкции КНДР должны оставаться в силе до полного ядерного разоружения страны. G20 정상회의 참석차 아르헨티나를 방문한 문 대통령은 지난 11월 30일 부에노스아이레스에서 취임 후 6번째로 트럼프 대통령과 정상회담을 가졌습니다. Мун Чже Ин, прибывший в Аргентину на саммит Большой Двадцатки, провел свою 6-ю встречу с американским президентом. 이 자리에서 두 정상은 북한이 완전한 비핵화를 달성하기 전까지는 기존 제재를 유지하는 것이 중요하다는 데 의견을 함께했는데요. 그동안 있었던 비핵화가 먼저냐 아니면 그에 상응하는 조처로서 제재 완화가 먼저냐는 논란이 있는데 돌이킬 수 없는 정도의 비핵화가 먼저라는데 쐐기를 박은 것으로 풀이됩니다. На встрече лидеры двух стран сошлись во мнении, что до полного разоружения КНДР все основные санкции должны оставаться в силе. Что в ответ на бесконечные споры, что должно быть первым, снятие санкций или разоружение, сказала твердо разоружение. 지금까지 미국은 추가적 비핵화 조치를 북한에 요구해왔고 북한은 이미 취한 비핵화 조치에 상응하는 제재 완화를 미국의 요구에 맞서는 상황이었는데요. 이번 회담을 통해 지지부진했던 북미 간 비핵화 협상이 탄력을 받을 것으로 보입니다. Совсем недавно ведь США сделали запрос на дополнительные меры по разоружению КНДР, в ответ на что КНДР запросили прежде всего до начала этого разоружения снятие санкций. Во время этой же встречи между Муном и Трампом, кажется, появились намеки на какой-то компромисс в этом вопросе. 이와 관련해 백악관도 이번 정상회담에서 두 정상이 비핵화만이 유일한 길이라는 점을 북한이 이해할 수 있도록 기존의 대북 제재를 강력하게 이행하는 게 중요하다는데 뜻을 같이 했다고 밝혔습니다. Однако в одном все сходятся единогласно. Сейчас важнее всего донести и заставить КНДР понять, что разоружение – это единственный верный для них путь. 아울러 두 정상이 트럼프 대통령이 밝힌 2차 북미 정상회담의 개최 문제를 논의했고 후속 조처들을 긴밀하게 조율해 나가자는 약속도 재확인했다고 덧붙였습니다. Лидеры двух стран обсудили насущные проблемы, связанные с проведением следующего саммита США и КНДР, и президент Трамп заверил, что проведет все необходимые меры для того, чтобы он состоялся. 이로써 그동안 논의되어 왔던 김정은 북한 국무위원장의 서울 답방과 북미 고위급 회담이 이번 달 중에 연쇄 성사될지 여부가 한반도 정세의 중대 변수로 떠올랐습니다. В связи с этим вспоминается, опять же, обсуждаемый до этого возможный визит Ким Чен Ына в Корею и возможность принятия решения о саммите уже в этом месяце. 만약 올해 안에 남북 정상회담과 북미 고위급 대화가 열리고 이를 바탕으로 내년 초 북미 정상회담이 진행되면 비핵화 협상의 돌파구를 마련할 것이라는 것이 전문가들의 공통된 견해입니다. Если удастся все эти вопросы решить уже в этом году, то в начале следующего года лидеры КНДР и США уже смогут провести свою официальную встречу на высшем уровне, и уже прямо сразу, с начала следующего года, начнутся работы по разоружению Северной Кореи. 한국과 미국의 두 정상이 동의했듯 비핵화가 한반도의 경제적 번영과 항구적 평화로 가는 유일한 길이라는 차원에서 세계의 이목이
한반도에 집중되고 있습니다. Ну а опять же, все заключается в том, что ядерное разоружение для КНДР – единственный путь к миру и экономическому развитию. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도 뉴스와 한러 교류 소식을 들으시고 한국과 러시아 그리고 북한을 포함한 동북아시아 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북 그리고 인스타그램에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Как всегда, пишите нам комментарии, оставляйте свои мнения о прослушанном, делитесь своими впечатлениями и ждите от нас призов. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 푸짐한 선물을 보내드립니다. Авторам лучших комментариев мы разошлем разнообразные подарки. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기였습니다. С вами был Корус ФМ из Сеула, где мы говорили о Корее и России. 주변에 K-팝이나 한국어 혹은 한국에 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 소개해 주시기 바랍니다. Если среди ваших близких есть люди, увлекающиеся Кореей, изучающие корейский язык, просто слушающие кей-поп, обязательно рекомендуйте им нашу передачу. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами была MC всей Кореи Вон Киевом. 제 짝은 올리 И 씨였고요. Олли. 올리 씨 수고 많으셨습니다. 수고하셨습니다. 함께해 주신 애청자 여러분 고맙습니다. 늘 건강하시고 행복하세요. И вам всем спасибо, что были с нами. До следующих встреч. Будьте здоровы и счастливы.